Слава Украине, привет всем от Полонского. Новости из разряда «Мир рушится». Ну, как мир рушится? Мир не будет таким, как был прежде, да? Соединенные Штаты изменяются, и, к большому сожалению, не в лучшую сторону. Мы только можем за этим наблюдать и пытаться в этой ситуации выживать. Ладно, сначала о скорее смешном, чем серьезном. Все помнят вот эту дурочку-блондинку из Белого дома, которая дает всем интервью, и которая чуть не каждый раз говорит о том, что необходимо бойкотировать китайские товары и покупать американские. Окей, я с этим как бы спорить не стану, потому что действительно нужно покупать домашнее, Made in USA. Ну, зачем с этим спорить? Все бы хорошо, но ее поймали второй раз, когда она об этом говорила, снова пришла в китайском костюме. Ну, елки-палки, ну кто-то и объяснить там, как нужно одеваться, или пускай что-то как-то думают, потому что второй раз подряд пришла в китайском костюме на работу, при этом кричит, что от китайского надо отказываться, и т.д. и т.п. Да, ребята, очень смешно. Если бы плакать не хотелось, да. Еще один момент. Трамп, как вам сказать, Трамп невесело поступает не только с Украиной, но и с Израилем. Трамп не одобрил удар Израиля по Китаю. Вы знаете, я здесь редкий случай, по Ирану, конечно же. Редкий случай, я здесь не буду спорить с Трампом, потому что израильский удар по Ирану был бы безумием на самом деле. И уж точно не привел бы к закрытию китайской программы ядерной, но мог бы привести к таким нежелательнейшим процессам в Персидском заливе, что... Ну, война в Персидском заливе вообще никому не нужна, извините. Хуситы погасили все судоходство через Красное море. Хуситы, у которых там басалапти, автомат Калашникова и 15 иранских ракет. Так что говорит за Иран, у которого тысячи таких ракет, и площадь в десятки раз больше, чем есть у хуситов, и горы, и все остальное, и возможностей больше, и личного состава больше, и денег больше, и все. Хуситы вообще за счет Ирана существуют, так если уж браться. Ну, как военная единица, по крайней мере. Вот. Куда им с Ираном равняться, а тут, значит, Израиль хотел разбомбить Иран. И тут как раз Трамп, собственно говоря, прав, потому что они сложили за, сложили против, просто пришли к выводу, что Израиль Ирану... Ну, он его покусает, конечно, да, но приведет ли это к свержению режима МУЛ? Нет. Приведет ли это к, скажите мне, к сворачиванию иранской ядерной программы? Однозначно нет, потому что нет такого... Ну, нет возможности это сделать физически. Вот, поэтому... Что будет делать Израиль дальше? Он просто будет бомбить Хамас. Но с Ираном он связываться не будет. Вообще Хамас и Иран — это абсолютно разные темы. То есть, в принципе, те, кто думал, что вот в любой ситуации Трамп будет поддерживать Израиль, ничего подобного. Вот видите, оружие против Хамаса дал, но это ж небольшая храбрость давать оружие против чудиков, живущих на пляже в Газе, да, и не имеющих регулярной даже армии. А как только касается Ирана, то позиция Соединенных Штатов в отношении Израиля становится похожей на позицию Соединенных Штатов в отношении Украины, которая борется с Россией. Да. И вот еще один такой момент. Нью-Йорк Таймс опубликовала крайне грустную статью со своим видением того, что происходит в Соединенных Штатах Америки. То есть я не хочу тут, она довольно большая эта статья, и она касается и того, что Трамп в разгар экономической войны против всего мира вдруг озаботился то трубочками этими пластиковыми, то открытием шахт в Соединенных Штатах Америки. Вот. В то время как есть вопросы более глобальные и более печальные для Соединенных Штатов Америки. Но вот смотрите, они там говорят самую главную вещь. Трамп пошел в президентство, имея в голове понятие из
конца 19-го, начала 20 века. Вот где-то оттуда, да, то есть обладая вот такими понятиями, которые были приняты и которые были бы замечательно зашли бы в то время, вот, ну или, скажем так, до середины 20 века. Если бы он зашел в то время с такими идеями, было бы все прекрасно. Его бы поняли, простили, и весь мир пошел бы за ним. Сегодняшний мир совершенно другой. И когда он заходит с идеями объявить экономическую войну 185 странам, не имея ни одного союзника, назовите мне одного союзника Соединенных Штатов сегодня. Только не надо про Россию, Россия никому не союзник. Нет ни одного союзника. А ты объявляешь войну 185 странам, среди них блок ЕС, который по своей экономической мощи вполне сравним с США, и Китай, который вообще сравним с США по всем параметрам, да? И ты и тем, и всем одновременно объявляешь войну. Как он говорил Зеленскому, ты не можешь объявлять войну стране, кстати, Зеленский никому войну не объявлял, кстати, как Трамп, вот вдумайтесь просто, да, мы объявляли войну России, наши танки заходили на территорию России в 22 году? Нет, нет, конечно нет. Вот, на нас напала Россия. Тут же совершенно другая ситуация. То есть Трамп, находясь, грубо говоря, в нашей позиции, то есть, ну, Соединенные Штаты Америки при всем уважении, ну, явно не тянут на то, чтобы соревноваться и бодаться со всем земным шаром. Никак. Вот. Он начинает торговую войну сразу против всех. В результате он выглядит немножко смешно и глупо. Просто потому что ему приходится то вводить санкции, то забирать, то вводить, то забирать. С Канадой он сколько раз вводил санкции? С Мексикой. С Евросоюзом завел, вывел, завел. С Китаем ввел такие, ввел всякие. А еще больше введу. Друзья мои, так же нельзя. Вы что, смеетесь? Это ж не первый класс, вторая четверть. Понимаете, Соединенные Штаты Америки перестали быть гарантом даже не безопасности, они перестали быть гарантом стабильности. А учитывая, что доллары печатаются в США, то США обязаны быть гарантом стабильности. А вместо этого, смотрите, это уже не гарант стабильности, это гарант непонятно чего. Когда ты одновременно перессорился со всеми союзниками, причем со стороны союзников не было даже намека на ссору. Ну что там, Канада собиралась с Америкой ссориться, или Мексика, или Южная Корея, или Евросоюз. Да никогда в жизни, в голове такого не было, никогда, ни одного дня. Вот. И в результате Трамп приводит Соединенные Штаты к позиции, когда они становятся государством-изгоем, и когда в мире формируются союзы, которые... Ну, просто вот так вот на расстоянии дистанцируются от США, да? И союзники просто начинают терять веру в Америку. Что происходит в результате, вот по-большому? Люди, крупные игроки перестают покупать американские ценные бумаги. Ну, как им доверять, когда непонятно, что будет завтра? Ну, как? То есть ты сегодня, допустим, берешь какие-то облигации, какой-то, не знаю, акции компании или госказначейства США. Завтра ему прибабахивает, ты знаешь, что ситуация такая, такая и такая. Но завтра Трампу прибабахивается в голову, я не знаю, объявить экономическую войну еще кому-нибудь, да, Франции, например. А ты рассчитывал на сотрудничество с Францией, ну, тебе в голову не могло прийти, что Трамп вдруг начнет с ней какую-то войну экономическую. И все, что, как говорится, все компании, которые то ли с Францией, то ли с Китаем занимались бизнесом, они все банкротятся, а ты только их накупил акций. Ну, блин, так не делают. Ни с того, ни с сего, ни с бодуна, без всякого на это нормального объяснения ты вводишь, как говорится, тарифы какие-то, начинаешь зарубу с союзниками. Да ладно бы там с Ираном или с Китаем. Нет, с союзниками. В результате, ну, что вам сказать, ты становишься ненадежным партнером. Вот это ужасно. Вы знаете, что Евросоюз сейчас, отправляя служащих в Соединенные Штаты Америки, ну, там есть определенный протокол по надежным странам и по ненадежным. Вот если ты едешь, например, я не знаю, из Евросоюза в Австралию, да?
Надежная страна, да, надежная. Ты берешь свой собственный ноутбук, свой собственный телефон, как бы едешь туда и пользуешься теми же самыми гаджетами, я имею в виду, конечно, официальные лица, теми же самыми гаджетами, которыми ты пользуешься всегда, каждый день. Ты берешь с собой свои телефоны, компьютеры, ноутбуки. Что происходит, когда ты едешь в Китай, а теперь и когда ты едешь в США, вдумайтесь, дожились. Значит, все чиновники Евросоюза берут туда нулевые телефоны из упаковки с левой сим-картой и пустые ноутбуки, на которых нет ничего, кроме предмета, о котором будут вестись переговоры. Ничего. Пустой Windows или там пустой Linux, все, ничего нет. Нечего воровать. То есть вот таким вот образом еврочиновники ездят только в те страны, ну, в которых идет война, или которым они категорически не доверяют. То есть вот Китай, например. Ну вот теперь они ездят таким же точно образом в Соединенные Штаты Америки. Если это то, к чему, как говорится, стремился Трамп, ну, окей, тогда, как говорится, это такой момент. Дальше. Американское образование, вы посмотрите, Трамп сейчас перестурился практически со всеми американскими университетами. Это раз. Вы видите, какая там сейчас заруба с Гарвардом идет, он лишил его финансирования и так далее. Да, за дело вроде бы лишил, да, но можно было это все решить опять-таки по-тихому, без ультиматумов и без публичной порки и без публичной драки. У него же получилось, а Гарвард все-таки вуз номер один, наверное, все-таки, да, вот, значит, а у него получилось с ним дичайший скандал, вроде бы и правильно, потому что там наезжали на еврейских студентов, никто не спорит, да, ну все это можно было решить в кругу семьи, как говорится, сесть, сказать, вот чтобы этого больше не было, чтобы было так и так и так, окей, хорошо. Тут же вместо того, чтобы тихую дипломатию какую-то провести, кстати, которую он пытается с Россией, посмотрите, как он тихохонько все ведет дело, слова не сказать, не обидеть, да, тут он, значит, начинает чуть не боевые действия, ставит ультиматумы. Естественно, Гарвард отвечает ему в аналогичном стиле. Трамп лишает Гарварда любых, скажите мне, субсидий и т.д. и т.п. и понеслась заруба, да? Ну, елки-палки, это к чему это все приводит? Да, вот это все вместе, в купе. Смотрите, родители тех детей, которые сейчас должны, у которых есть деньги, и которые сейчас должны отправлять свое чадо куда-то там учиться, они смотрят на Соединенные Штаты Америки, делают так вот по потылице себя шкребут и говорят, вы знаете, мой ребенок туда не поедет. Ну, на нафиг, да, то есть я не хочу, не пойми, что там творится. У них заруба с универами. Этот универ завтра будет, завтра не будет. Будет он учиться нормально, не будет. Во-вторых, там беспрерывно идет катавасия с этими мигрантами. Ну, причем, знаете, ну, если бы речь шла действительно о нелегалах, о каких-то членах банд, это один калинкор. Ну, тут просто хватают всех подряд и вывозят в Эль-Сальвадор, в эту жуткую тюрьму. То есть любой родитель отправляет там, я не знаю, из Аргентины или из Гватемалы или там Словакии свое дитя, свое чадо, отправляя, у него бабки есть на этом, отправляя учиться какой-то Стэнфорд, да, он говорит, стоп, это что? Моего завтра там на улице прихватят, потому что на него кто-то донос напишет, и я потом его буду каким-то образом выдергивать из этой жуткой тюрьмы в Сальвадоре, да нафига это мне надо, у меня лучше поедет в спокойное место. Напомню, что Америка во многом стала Америкой такой, какой она есть, благодаря талантам, которые приехали из-за границы. Давайте вспомним. Откуда у нас Илон Маск? Из Южноафриканской республики, да? А Стив Джобс откуда у нас? Правильно, из Сирии. И так далее, и так далее. Очень многие. Очень многие люди, да. Жена Венса откуда? Из Индии. А жена Трампа откуда? Я не говорю, что они там семипядей во лбу, но они чего-то достигли в США. А две жены Трампа откуда? Обе из Восточной Европы. И так далее, и так далее. То есть, еще раз говорю, Америка не была бы той Америкой, не будь в ней вот этой вот иммиграции. А сейчас, вот видите, иммиграцию загнали под шконку, и
я еще раз говорю, кто-то посылает своего ребенка в этот Гарвард или в любой другой вуз США, он там проходит или принимает участие по глупости. Знаете, как дети в 16-17 лет принимают участие во всяких там студенческих кружках политических, да, другой раз дерутся с другими студентами. Ага, его берут за белые ручки и, значит, выкидывают в Сальвадор. На неопределенный срок, непонятно зачем, непонятно почему, непонятно как вот нежелательного элемента. Без суда и следствия. Тут же они даже не смотрят на суды. Тут Трамп дошел до того, что он уже не обращает внимания на мнение судов. Ну и будешь ты его там выкуривать, свое чадо оттуда, очень долго из Сальвадора, за большие деньги. Ну и так любой подумает, скажет, да не, я в такую страну своего ребенка уже не пошлю. И поедет этот будущий Стив Джобс куда-то в другую Францию, например. Ну, потом спокойно в Канаду или даже в Аргентину. Нафига рисковать жизнью собственного ребенка, когда вот, ну, неадекваты могут с ним сделать все, что угодно. И так далее, и так далее. То есть, смотрите, Соединенные Штаты Америки, которые были прихистком, да, таким вот убежищем для денег, для капиталов, для бизнеса, для всего. Ну какой бизнес сейчас может быть, когда у тебя завтра одни налоги, послезавтра другие, через 3 дня третьи, а потом все вообще перекрутилось наоборот, а ты говоришь, я ничего не делаю, я вообще не знаю, кто вы такие. Ну вот так. То есть это получается уже бизнес так вести крайне проблематично, учиться в такой стране крайне тоже проблематичным становится, ну и все остальное в том же духе. Поэтому если Трамп немедленно не передумает заниматься глупостями, которыми он сейчас занимается, ну, закончится может крайне печально. Кстати, на него сейчас в Калифорнии, губернатор Калифорнии подал на него в суд за те же самые тарифы. Он сказал, что этот товарищ не царь и не имеет права вводить тарифы по своему усмотрению, своим, как говорится, волюнтаристским таким решением. Посмотрим, чем этот суд закончится. Но я еще раз говорю, судя по тому, как Трамп исполняет другие решения судов, то ничего хорошего не ожидаю.